Процесс чихания доставляет человеку определенное удовольствие. Не случайно ведь некоторые люди для этих целей используют нюхательный табак. Однако если человек начинает чихать слишком часто и непроизвольно, это уже выходит за рамки наслаждения и характеризуется как признак некого заболевания. Девочка из штата Техас, США, страдает от редкого заболевания, которое заставляет ее постоянно чихать. Школьница Кейтлин Торнли ежедневно испытывает дичайший дискомфорт, ведь она не может не только нормально общаться со своими сверстниками, но также у нее не получается комфортно ни говорить, ни есть. А все дело в том, что девочка чихает по 12 тысяч раз в день. Сначала родители Кейтлин решили, что у подростка просто аллергия в связи с наступлением весны, однако шли дни, недели, месяцы, а недомогание не проходило. Более того, девочка чихала все чаще и чаще. 6 разных врачей пытались объяснить это странное состояние простудой и аллергией, и только один доктор-невропатолог предположил, что причиной такого непрерывного чихания является нервный тик. Кстати, а у вас чихание вызывает больше удовольствия или раздражения? И какие самые необычные раздражители заставляют вас чихнуть? Лично я всегда чихаю, когда впервые за день смотрю на яркое солнце. Что же касается девочки, то единственное время суток, которое она не мучается от зуда в носу, это ночь. Только во время сна Кейтлин может обходиться без носовичков. Еще на удивление чихание прекращается во время прослушивания ее любимых песен Beatles. Другая музыка, к сожалению, не помогает, и все прочие ухищрения также бесполезны. По словам Кейтлин, у нее постоянно болят мышцы живота, а еще она чувствует слабость в ногах. И это не удивительно, ведь серия чихов порой достигает до 20 раз в минуту. По словам доктора-невропатолога, ее тик похож на синдром Туретта, генетическое расстройство, которое развивается в детском возрасте и характеризуется множественными тиками, в том числе моторными, вокальными и механическими. Например, человек может быстро моргать или двигать носом, либо же выкрикивать разные слова, которые часто оскорбительные. Slapping your grandma twice with a biscuit? Fuck you. Right, ask me fucking anything about my dick. Oh shit. Чаще всего это встречается у детей, однако пока неизвестна причина такого состояния, но явно стресс и недостаток сна играют определенную роль. Смотрите другие наши выпуски и обязательно подписывайтесь на наш канал. Всем пока!